Короткий обзор печи камина Маэстро от производителя Прометалл. Сделан он из чугуна, весит 170 килограмм, обогреет помещение до 250 метров кубических. Габаритные размеры: высота 75 сантиметров, ширина 60, глубина 42,5 сантиметра. Камин оснащен большой панорамной дверцей, у которой есть регулировки подачи воздуха. Верхняя, чтобы стекло меньше коптилось, и нижняя для горения. Диагональ стекла 42,5 сантиметра. Достаточно емкая топка. Полежки помещаются, если в глубину, то 33 сантиметра, в ширину 55. Печь оснащена чугунным колосником и стальным зольным ящиком для удаления золы. Также здесь внутри каминный бык для того, чтобы дрова не падали на стекло. Дополнительно печь-камин можно укомплектовать конвектором Лира, который изготовлен также из чугуна, весит 50 килограмм.